Китае ходят слухи о попытке переворота против Си Цзиньпиня. Дело дошло до перестрелки с охраной. Куда пропал Путин? Подождите, получается, Владимир Владимирович боится? У вас такой аккуратный бинт получился. У Путина в распоряжении может находиться жесткий компромат на Трампа. Трамп приехал и тут же побежал встречаться с московскими проститутками. Срочно в Си Цзиньпина стреляли, покушение в Пекине. Путин следующий. Охота началась. Гадкий путенок сбежал с Москвы. Кадырова достали из холодильника. Кремль выкатил компромат на Трампа. И сразу Москва и Питер в блокаде. Казахстан готов к войне с РФ. Тем жгут. Поехали. Попытка военного переворота. В Китае ходят слухи о попытке переворота против Си Цзиньпиня. Вот это поворот, да? Черный лебедь для гадкого путенка неожиданно прилетел с Китая. Хочется движухи. Движухи? Да легко. Это же была не просто попытка переворота в Пекине. Это было покушение на хозяина Путина, товарища Си Цзиньпина. Якобы 18 января генералы Чжан Юся и Лю Чжэнли хотели арестовать его в пекинском отеле, но план сорвался, и дело дошло до перестрелки с охраной. О, дела. Друзья, напишите в комментариях, вот как вы думаете, что чувствовал Путин в тот момент, когда узнал, что его китайского кормильца чуть не убили? Они там вообще друг друга с рук практически кормят. Я готовил. Фу, мне же есть перехотелось, хотя со мной это бывает редко. Ну, путенок-то понимает, если в Китае даже пошли против своего красного правителя, то в Москве вот-вот будет реальная бойня. И Путин не Си, он-то не выживет. Подождите, получается, Владимир Владимирович боится? Переворот в Кремле – самый большой страх Путина, пишет издание The Telegraph. Путин боится потери контроля над трансфером власти. Ну, конечно. Путин просто панически боится своей собственной ликвидации. Вот, кстати, в Кремле опубликовали официальную реакцию Путина на события в Пекине. Как говорится, вместо 1000 слов. Ну, а если вернуться к Си Цзиньпину, так это на самом деле уже не первое на него покушение. Вообще, вот я для вас нашел уникальные кадры. Ну, охрана у китайского дедушки, я вам хочу сказать, так себе. Ну да ладно, все, шутки в сторону, потому что тема реально серьезная. Я хочу сказать, что диктатура в 2026 году уже достала многих даже в Китае. В Китае задержан генерал Чжан Юся. WSJ пишет, его обвиняют в госизмене и сливе ядерных секретов Вашингтону. Это шок. Генерал был вторым лицом в армии и считался неприкасаемым. Ребят, ну ведь это только верхушка айсберга. Давайте-ка детальнее углубимся. Вот этого товарища зовут Чжан Юся. Он заместитель председателя Центрального военного совета Китайской Народной Республики. Такой себе китайский Шойгу или, скажем, Герасимов. Это ближайший соратник Си Цзиньпина, его правая рука. Это символ современного Китая и режима Си. Но тут, как гром среди ясного неба, происходит вот это. Китай треснул изнутри. По данным The Wall Street Journal, заместителя Си Цзиньпиня обвиняют в передаче США секретных данных о ядерной программе Китая. Так, а вот этого товарища, или предателя, как его уже называют в Китае, зовут Лю Чжэнли. Он генерал Народно-освободительной армии Китая, друг семьи Си Цзиньпина, на секундочку, но это все прошлое. Еще во время гражданской войны ихние отцы воевали вместе, и, собственно говоря, этот человек входил в касту неприкосновенных, как их называли в Китае, и так называемых принцев. И вот вы только представьте, военачальников такого уровня, в коммунистическом, по сути еще, знаете, во многом советском Китае, обвиняют их в шпионаже и в государственной измене. Это все равно, что Путин бы обвинил того же Шойгу или Герасимова в рашке. Понятное дело, что Си Цзиньпин жестко тут же начинает зачистку своего военного руководства. С октября 2025 года своих должностей лишились как минимум 9 генералов. Если Чжан Юся будет официально снят, он станет самым высокопоставленным действующим военным, отстраненным Си за все время его правления. Вы знаете, я же не зря сказал, что вот эти все официальные обвинения
генералов в шпионаже в пользу Соединенных Штатов — это только верхушка айсберга. Дело в том, что вот эти Чжан Юся и Лю Чжэньли готовили силовое свержение Си Цзиньпина. Его хотели арестовать. Притом не где-то там в бункере, привет Путину, а в центре Пекина, в правительственном отеле. План был дерзкий. 18 января ночью провести операцию прямо в отеле Цзэнси, где должен был ночевать Си Цзиньпинь. По данным утечки, задействованы могли быть и западные спецслужбы. Да, все было на мази. Но в последний момент, как это часто бывает, что-то пошло не так. Операция провалилась буквально за 2 часа до начала. Кто-то слил информацию. Си Цзиньпинь срочно покинул здание и отдал приказ задержать заговорщиков. Ну и, конечно, это только наивные люди могут полагать, что это уже все, конец истории. Устранив его, Си Цзиньпинь убрал последнюю фигуру, способную с ним спорить. Чистка завершена. Власть абсолютна. Не, по самом деле все только начинается. Си Цзиньпинь действительно посадил свою военную верхушку. Этих генералов, я не думаю, что мы скоро увидим. Но кто сказал, что армия Китая не продолжит их дело и не пойдет, так сказать, очищать Поднебесную от все того же товарища Си? Может, там у них какой-то более смелый свой местный Пригожин найдется. Вот кто его знает? Китайская верхушка в ужасе. Ну и теперь самое главное. Вот к чему вот вся вот эта детективная китайская история? Вы вообще представляете, как Путина триггерит, как это сейчас модно говорить, покушение на Си Цзиньпина? Триггерит еще и как. Боится Путин. Происходит в Российской Федерации сейчас вот что. Сценарий, подобный мятежу ЧВК «Вагнер» в 23 году, стал долговременным источником страха внутри системы. Западные аналитики подчеркивают отсутствие преемника, усиливает риски. Если режим начнет сыпаться, это может спровоцировать острый политический кризис. И вы же помните, да, друзья, Путин, он ведь патологический кто? Правильно. Трус! Трус! И трус. Да, этот патологический кремлевский трус, он прежде всего боится за свою собственную шкуру. Поэтому уже давно отдал, подарил, можно сказать, свою недоимперию Китаю. Просто взял и отдал. Господин председатель, дорогой друг, и я, и вся российская делегация, мы рады новой встрече с нашими китайскими друзьями. Ой, подлезал так подлезал, ну молодец. А сам Си Цзиньпин, я повторюсь, уже начал оккупировать Российскую Федерацию. Я оцениваю председателя Си Цзиньпиня как надежного друга и стабильного партнера. Партнера, говоришь? Тут послушайте лучше не Путина, а вот это. На китайском ресурсе появилась схема взятия под контроль 7 миллионов квадратных километров территории РФ. Страна-агрессор Россия может распасться, поэтому в интересах Китая взять под контроль 7 миллионов квадратных километров территории РФ на Дальнем Востоке, которые ранее были китайской территорией. Статья об этом была опубликована 14 декабря на китайской медиаплатформе NetEase. Вот это поворот! Кстати, еще много лет назад убитый возле Кремля Кремлем Борис Немцов четко и понятно рассказал, как Китай будет, как бы это помягче сказать, использовать Россию, ну и ее гадкого путенка. Путина пятой колонной обзываете. Он типичный, слушай, китайский шпион в чистом виде. Все его действия. Смотрите, демаркировал границу, убрал войска на 200 миль вглубь российской территории. У нас там никто не живет. Отдал территории Китая. Тарабарова и Большой Уссурийский остров. Отдал или не отдал? Проводит с китайцами учения постоянно. Сейчас отдает нефтяные месторождения. Отдаст силу Сибири, никуда не денется. Вот как в воду глядел Борис Немцов. Реально, все же так и происходит. Жители Хабаровского края возмутились, как Путин продал Китаю тайгу. Леса теперь уничтожаются в промышленных масштабах. Смотрите, какие огромные масштабы уничтожения русской тайги. Все вырубили, полностью, просто все вырубили. Вот гляньте, как в России уже заставляют учить китайский язык. И это полицейских обучают китайскому. Кому там тот английский нужен, я вас умоляю. Ну, короче, Путин — это реально ишак Си Цзиньпина. Не, это не я сказал, это Лавров. А с его уст эта фраза звучит особо авторитетно. Вы понимаете, о чем я? Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина. Поэтому
все программы зависят, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту. И вот теперь пазлик складывается, правда? Вот Путин, который сдал свою рашку с потрохами, просто в настоящей реальной истерике из-за покушения на своего китайского кормильца. Я про кормильца фразу не зря второй раз повторяю. И вот вчера мой друг и председатель КНР угощал меня такой уткой по-пекински. Честно вам скажу, там 2 кусочка лежат, я думаю, я съем только 1 кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но не мог удержаться, съел и 2, понимаете, уж больно было вкусно. Да, это уже агония. И Путин настолько перепугался из-за покушения на Си, что уже даже на энергетическое перемирие с Украиной согласился. Трамп приказал Путину воздержаться от ударов по Украине до 1 февраля. Это подтвердил Песков. По его сообщениям, президент России согласился. Все для создания благоприятных условий на переговорах. Не, ну, как говорится, нету воина храбрее, чем испуганный Путин. Он так скоро уже и капитуляцию у Москвы подпишет, реально. Кстати, насчет энергетического перемирия кипиш на болотах цивилизации поднялся знатный. Z-военкоры, так называемые, вообще Путина чуть не прокляли. Здравствуй, прикинь, запретили наносить огневое поражение по любым объектам в Киеве и Киевской области, а также по любым объектам инфраструктуры по всей Украине. Это какой-то бред, нет слов, долбаные предатели. Ух, жестко. Там у них даже Соловьев начал батон на Путина крошить. Что вообще происходит? И якобы они говорят о том, что нам надо энергетическое перемирие, получают ударные средства от стран НАТО и наносят один из жесточайших за всю историю 4-летней войны удар по Белгороду. Так более того, тут даже с холодильника кое-кого достали, кое-кто вылез, точнее. Да, это он, Рамзан Ахматович, собственной персоной, уже как мумия, еле ходит, а все туда же. Я считаю, что войну надо довести до конца. Ну, если вы не поняли речь Кадырова, я продублирую. Кадыров хочет довести войну до конца. Ну, по-моему, он уже себя фактически довел до конца, но давайте все-таки дослушаем нафталинового Дондона. Переговоры после всего настолько сделано. Я против переговоров. Почему? Не, ну слушайте, ребята, я даже не знаю, как это комментировать. Сложно что-то сказать вообще. Ты, Рамзан, просто лучше расскажи, почему вы там Адама своего до сих пор держите в больнице. С ним тоже все хорошо по здоровью? Это у вас, так сказать, семейное или как? В Боткинской больнице Адам Кадыров, находясь в палате интенсивной терапии, был удостоен звания «почетный нейрохирург». Комиссия постановила, что он блестяще провел операцию самому себе силой мысли, а подушка безопасности автомобиля уже принесла ему публичные извинения на камеру. Да ладно. Тут в Москве решили поборзеть, покреативить. Решили, Зеленского в Москву на переговоры пригласить. Ну, знаете, крутые, модные. Зеленского второй день настойчиво зазывают в Москву на переговоры. В Кремле заняли жесткую позицию. Встреча с Путиным возможна только в Москве. Об этом заявил Дмитрий Песков, подчеркнув, рассуждения о другом месте для переговоров неуместны. Москву, говорите, так Зеленский вам ответил. Только не через пресс-секретаря, а лично. Жестко, по факту. Украинский лидер сформулировал встречное предложение. Я также могу пригласить его в Киев, пусть приезжает, публично приглашаю его, если он решится, конечно, но если кто-то не хочет встречаться, но не может себе позволить сказать об этом прямо по какой-то причине, то тогда звучат эти приглашения в Москву. И, друзья, важный момент. Хотите себе российский, настоящий, трофейный ударный дрон-куб? Тогда у меня для вас очень хорошие новости. Подразделению 429-го отдельного полка беспилотных систем «Ахиллес» из-за критической необходимости очень нужно оперативно купить бус для подвоза боеприпасов. Именно поэтому запускается конкурс на уникальнейший лот, усаженный силами этого подразделения тот самый почти невредимый российский ударный дрон-куб. Вот QR-код прямо сейчас, в эти секунды на ваших экранах. Условия для участия в описании под этим видео. И, конечно же, слава Вооруженным силам Украины.
Да, кстати, и у Раши вообще-то проблема не только с Китаем. Вы гляньте, что происходит с Казахстаном. Удар в спину. Партнер Путина прямо обвиняет Кремль в отмывании огромной суммы денег. В Казахстане прозвучало громкое обвинение, которое тянет на международный скандал. Через один из банков вывели почти 14 миллиардов долларов. И это сказал лично президент. Ну, вообще, представляете, 14 миллиардов в Рашку через казахские банки. Слушайте, Такаев реально молодец, что не промолчал. Вот может, когда захочет. Главное, чтобы хотел почаще. Ну ладно, какую ответочку Астана готовит Москве? А давайте-ка вот послушаем и проанализируем. Казахстан готов к войне. Войне торговой. Астана собирается резко ударить по российскому автопрому в ответ на действия Москвы. Власти Казахстана предлагают увеличить утилизационный сбор на автомобили из России и Беларуси в 40 раз. Проект приказа уже вынесли на обсуждение. Прикольно и правильно, потому что с Путиным можно бороться только его же методами, по-другому никак. Я, к слову, что еще хочу сказать. Вот меня смотрят, я точно знаю, много подписчиков из Казахстана. Конечно, к президенту Такаеву можно относиться по-разному. Но вот жители этой прекрасной страны Казахстана, имею в виду, 100% поддерживают Украину в борьбе с российскими маньяками. Спасибо. Да. Нет. Нет. Казахстан убежище. А? Леш. Казахстан что, убежище? Что еще раз? Убежище, говорю. Почему убежище? Мне интересно. Всем спасибо. Казахи нас питают, да? Да, как вы видите, Путин теряет партнеров, вообще союзников на всех фронтах. Но есть один президент, там далеко за океаном, в овальном кабинете, который, как ни странно, Путина очень часто поддерживает. Он даже фоточку с Путиным, там, где они на Аляске, повесил у себя в овальном кабинете сверху над фотографией себя с внучкой. Ну вот как так? Откуда эта дружба? Ну это тема отдельного разговора. Сейчас узнаете детали. А теперь, друзья, наша постоянная рубрика «А почему?». Итак, почему Трамп так часто реально топит за Путина? Потому что потому. О, нет. Поговаривают, что тут есть гораздо более конкретный ответ. Вот он. У Путина в распоряжении может находиться жесткий компромат на Трампа. Громкое расследование издания «Политико» рвет инфополе. Да, это очень интересная и важная тема. Ну, начнем с вот этого смертельного архивчика. Трампа собирали компромат во время его посещения Москвы. Как он с проститутками в московском отеле развлекался. Это правда? Вот вы видели эти файлы, видео? Трамп приехал и тут же побежал встречаться с московскими проститутками. Это человек, который многие годы занимался организацией конкурсов красоты, общался с самыми красивыми женщинами мира. Я с трудом могу такое представить, что он побежал в отель встречаться с нашими девушками с пониженной социальной ответственностью. Да уж, интересно. Вы знаете, еще 9 лет назад появилась вот такая информация. Итак, далекое 11 ноября 2017 года. Российские спецслужбы собирали компромат на Трампа, однако не использовали его. А вот дальше самое интересное. Вот это Джеффри Эпштейн, американский финансист и официально зарегистрированный секс-преступник. В 2019 году он был найден мертвым в тюрьме во время судебного разбирательства по делу о создании сети проституции с участием несовершеннолетних девочек. На фотографиях также якобы запечатлен президент, тот самый Дональд Трамп. Там вообще очень много материалов с нынешним хозяином овального кабинета. Но мы сейчас, знаете, не о моральном облике Трампа, а о том, может ли быть у Кремля на него компромат, который и держит Трампа на коротком поводке перед Путиным. Вот послушайте. За год до своей странной смерти Эпштейн пытался выйти прямо на МИД РФ и передать Лаврову с Путиным информацию о Дональде Трампе. Это всплыло после того, как демократы в США выложили его переписку. Интересно, правда? И вот как-то уж больно правдоподобно это все выглядит. Давайте дальше разбираться. В письмах Эпштейн просил бывшего генсека Совета Европы донести предложение Путину и ссылался на Виталия Чуркина, экс-постпреда России при ООН. Параллельно демократы заявляют, Трамп прекрасно знал, кто такой Эпштейн, и бывал у него дома. Белый дом все рубит под корень, но скандал о возможных связях Трампа с Россией вновь разгорается. Но знаете, есть еще одна теория, почему Трамп так симпатизирует Раше. Это реально свежак.
у сына Бэрона Трампа, единственного общего сына президента США Дональда Трампа, и его жены Мелании есть подруга-россиянка, которая живет в Лондоне. Об этом стало известно на прошедшем в Лондоне заседании суда, где знакомый россиянки 22-летний Матвей Румянцев был признан виновным в ее избиении. Бэрон Трамп, сын Дональда, как выяснилось, звонил в полицию с просьбой прислать наряд, чтобы ее спасти. Ну что, друзья, как видите, в любом случае шершеля фам, но это семейство Трампов. Напишите в комментариях, что думаете по этому поводу. А вообще Путину сейчас уже должно быть не до Трампа и даже не до Си Цзиньпина. Он может забыть про свои бредни относительно оккупации Украины. Ведь на днях случился крах российской авиации. Россия потеряла сразу 2 самолета. Возле того самого острова Змеиный был сбит истребитель-бомбардировщик Су-34, по другим данным Су-30. Почти одновременно появилась информация о потере еще одного самолета ВС РФ на другом направлении, над Курской областью. Генштаб Вооруженных сил Украины в утренней сводке подтвердил уничтожение одного вражеского борта, не уточняя его тип и место удара. А вот еще в Крыму мощная веселуха, как всегда. Крымский мост закрывали на всю ночь. В Севастополе и возле аэродромов Саки и Бельбек прогремели мощнейшие взрывы. В Крыму, кстати, вообще лютый трэш происходит. Дело в том, что немногочисленные фанаты русского мира, которые еще остались на временно оккупированном полуострове, их, понятное дело, что мало, они и те в шоке. Потому что российские эти освободители творят на полуострове просто какой-то ужас и вакханалию. Ну, как и на Донбассе. Неужели мы голосовали за Россию для того, чтобы нас Россия оставила без средств к существованию? Почему администрация подставляет нашу Россию своими действиями? Чтобы люди теперь обижались. Украина работу давала, а при России остались без работы. Движение, вот то, что они предпринимают, они дискредитируют саму Россию. Вот в чем дело. Получается, 300 человек остается на старости. Кто на старости? Ну вы посмотрите, здесь нет ни 20-летних, ни 25-летних. От 40 до 60 лет народ. Нам куда идти? Кто нас возьмет на работу в таком возрасте? Вы знаете, я вам хочу сказать, что крымчанам еще грех жаловаться. Вы гляньте, что в самой скрепной России там происходит. Это урок в обычной школе в Мурманске. Нет света, и дети вынуждены грызть гранит науки с фонариками. Это не перболаж. При свечах учимся. Вот думаете, что люди сидят без света, без воды в суровую русскую зиму из-за дронов вооруженных сил Украины? Нет. Это все происходит потому, что у них президент Путин. Все просто. Люди оказались на грани выживания из-за обрушения 5 опор линий электропередач в 7 километрах от Мурманска. Масштабная авария произошла из-за неправильной эксплуатации. Если говорить простым языком совсем, то Путину абсолютно наплевать, что происходит в российской глубинке. Ему же главное Украину от каких-то придуманных нацистов освободить, правда? Ввод в эксплуатацию жилищно-коммунального хозяйства был еще при СССР. Износ 60, 70, 80%. В больших городах чуть меньше, потому что туда выделяются деньги и вкладываются. Москва – это отдельный регион, туда больше средств идет. Ну, конечно, в Москву идет больше средств. Там же Кремль, там же Путин сидит, а вы в Мурманске своем сидите и не вякайте. Вот логика в Кремле именно такая. Это далеко не единичная авария. Так, в декабре в Алтайском крае произошло уже несколько аварий на теплосетях. На время ремонта без отопления осталось более 500 многоквартирных домов. Основная причина ЧП – высокая изношенность теплосетей. Температура воздуха в эти дни опускалась до минус 28 градусов. Кстати, прикол в том, что и на родине Путина в Санкт-Петербурге там тоже коллапс. В Петербурге ночью электричество пропало в Красногвардейском районе, а в Красносельском более 20 домов остались без отопления из-за аварии на изношенной теплосети. У некоторых жильцов еще и не стало горячей воды при минусовой температуре на улице. Но самое главное будет вот сейчас. Россияне, которые меня смотрят, вот вы послушайте и сделайте выводы для себя, кого вы выбрали президентом. Чтобы избежать подобных аварий в сфере ЖКХ, в российскую инфраструктуру надо вложить порядка 10 триллионов рублей. Ровно столько в 2025 году Кремль потратил на финансирование войны в Украине. Да уж, путинская Россия – это реальный Мордор. И все самое страшное для болот цивилизации только начинается. На сегодня все. Подписывайтесь на YouTube-канал Униан. Будет Украина. Счастливо.